Нервный кашель у ребенка. Симптомы лечения. Нервный кашель у ребенка. Симптомы лечения. Кашель на нервной почве может начаться не только у взрослого человека, но и у ребенка. У малышей до 3 лет он наблюдается крайне редко, практически всегда угасает до 18 лет. Родителям нужно знать, как отличить его от симптома, сопровождающего поражение дыхательных путей, и что предпринять, чтобы избавиться от приступов. Нервный кашель у ребенка обычно возникает в возрасте 3-4 лет. Сразу определить его причину получается редко. Когда приступы наблюдаются в течение продолжительного времени, при этом другие признаки простуды или воспаления отсутствуют, врачи подозревают невротический кашель, его еще называют психогенным. Нередко его путают с симптомом аллергии. Но при ней у ребенка обычно наблюдается покраснение глаз, слезотечение, на теле может появиться сыпь, малыш чихает. Если этого не происходит, то аллергический кашель исключают. Особенности невротического кашля. Нервный кашель считается одним из видов нервного тика. Так, дети могут моргать, зажмуриваться, подергивать носом. Если тик связан с дыханием, его называют вокальным. Малыш может шмыгать, посвистывать, хныкать. Невроз может сочетать в себе несколько проявлений, например, ребенок грызет ногти, накручивает волосы на палец. Обратите внимание, специалисты считают, что когда мышцы голосовой мускулатуры начинают ритмично сокращаться, ребенок покашливает. Поэтому подобный симптом можно считать вокальным тиком. Невротический кашель не проходит в результате медикаментозного лечения, но и не усиливается. Приступы возникают в стрессовых ситуациях, при этом характер их сохраняется. Обычно они проходят самостоятельно, когда ребенок перерастает. Чаще это наступает в возрасте 18 лет, может случиться раньше. Основные признаки. Невротический кашель имеет следующие характеристики: приступы случаются исключительно в дневное время. Когда ребенок спит, кашель его не беспокоит, отсутствует температура, насморк и другие симптомы болезни, противокашлевые и отхаркивающие. Средства не имеют результата. Не помогает дополнительное увлажнение слизистой. Кашель не становится продуктивным, если малыш чем-то увлечен, занят игрой или быстро рассказывает интересную для него информацию. Не кашляет. Спортивные занятия, бег, прыжки и другие нагрузки улучшают состояние. В это время приступы не одолевают ребенка, обострение приходится на осень и зиму. В остальное время ухудшения не наблюдается. От симптомов при нервном кашле у ребенка зависит и лечение, обычно старается обойтись без медикаментов. Если приступы учащаются, справиться без них не получится. Главное – выяснить, что вызывает их появление, и попытаться устранить провоцирующий фактор. Причины. Природа неврологического кашля изучена не полностью. Считается, что способствует его развитию факторы: постоянный стресс, неблагоприятная обстановка в семье. Например, родители часто ругают ребенка, все ему запрещают, не слушают о его проблемах, переутомления, вызванные чрезмерной умственной активностью, когда ребенок посещает массу кружков и секций, не успевает отдыхать, физическая усталость из-за большой нагрузки во время занятий спортом, конфликты со сверстниками, учителями, малыш повторяет за взрослыми. Так, если он живет с бабушкой, страдающей от хронического кашля, то может копировать ее события, которые вызывают страх. Например, ребенок боится выступать перед большим скоплением народа или переживает по поводу переезда. Психогенный кашель может остаться после болезни. Если во время недуга родители слишком сильно переживали, тряслись над ребенком, он мог перенять настроение мамы и папы. Они чрезмерно беспокоились, заостряя внимание на неприятном симптоме, поэтому он и сохранился после выздоровления. Он может обостриться и в следующий раз, когда болезнь повторится. Кашель превратится в рефлекс. Он возникает как реакция на травмирующие события. Ребенок болеет также, например, если во время простуды ребенок пережил сильный стресс, например, родители развелись или умерла бабушка. Кашель может остаться и после того, как малыш пойдет на поправку. Если переживания слишком сильные, то симптом будут усугублять другие тревожные или печальные события в жизни крохи. Диагностика. Неврастенический кашель можно заподозрить при внимательном наблюдении за ребенком, особенно если он усиливается в нервной обстановке. Или определенных повторяющихся случаях, например, когда ребенок идет на прием к врачу, или у него скоро контрольные работы в школе.
Контрольная в школе, педиатр осматривает пациента, легкие и бронхи его оказываются чистыми, температура не превышает норму. Доктор изучает горло ребенка, даже если оно слегка красное, это не указывает на болезнь. Возможно, оно раздражается в результате кашлевого рефлекса. Нужно попробовать отвлекать пациента во время приступа, переключать его внимание на интересное занятие. Если это избавит от кашля, то можно говорить о неврологическом характере симптома. Что ждать от врача? Детский доктор Комаровский не рекомендует лечить психогенный кашель средствами, направленными на борьбу с инфекциями или воспалениями дыхательных путей. Если врач и попытается использовать подобные препараты, то назначать их нужно в минимальных дозах. Нельзя превышать рекомендуемый курс лечения, тем более, если положительной динамики после начала приема не наблюдается. Обратите внимание, если не получается справиться с приступами самостоятельно, рекомендуется обратиться к психотерапевту. Сеансы с врачом направлены на проработку проблем, тревожащих ребенка, на переключение внимания, в частности, освоение дыхательной гимнастики. В случае необходимости могут быть выписаны препараты, оказывающие общеукрепляющие действия, усиливающие мозговую активность, стимулирующие память и внимание. Подобные лекарства выписывают при переутомлении ребенка, во время интенсивной подготовки к экзаменам. Также применяют медицинские препараты, подавляющие возбужденное состояние, нормализующие нервную деятельность, их относят к нейролептикам. Применять их без назначения врача нельзя. Неправильная дозировка и превышение допустимого курса способны привести к побочным эффектам, в частности, головной боли, нарушению сознания, тошноте. Помощь родителей. Если у ребенка начинается приступ, родители должны окружить его вниманием и заботой. Нельзя смеяться над ним, ругать, полагая, что маленький человек способен контролировать рефлекс. Неправильное поведение родителей. Когда малыш начнет переживать из-за упреков родителей, то ситуация ухудшится. Нужно выяснить, что провоцирует кашель, и попытаться устранить этот фактор. Если ребенок беспокоится из-за переезда или новой школы, то поговорить с ним, посоветовать, как наладить общение, когда между мамой и папой существуют разногласия, постараться, чтобы ссоры не происходили на глазах у сына или дочери, стоит поберечь их нервы, когда малыш боится учителя, пообщаться с педагогом, чтобы он был помягче. Терапия и облегчение приступов. Чтобы избавиться от невротического кашля, нужно увлечь ребенка. Приступы прекращаются, если человек делает что-то с удовольствием, вовлечен в процесс. Нельзя заострять внимание на кашле, но игнорировать его проявление не стоит. Необходимо наблюдать за ребенком, можно записывать, после чего начинается приступ. Возможно, заметны другие изменения в поведении, например, круха начинает заикаться или шмыгать носом. Чтобы улучшить самочувствие ребенка, придется свести к минимуму время, которое он проводит за компьютером и перед телевизором. Физическая активность и занятия спортом снижают напряжение, помогают справиться с умственным переутомлением. Обратите внимание, человеку с невротическим кашлем, как и любым другим тикам, необходим распорядок дня, а именно отход ко сну и подъем в одно и то же время. Если неприятный симптом отражается на качестве жизни ребенка, врач назначит препараты, влияющие на деятельность нервной системы. Самолечением заниматься опасно. Профилактические меры. Чтобы исключить появление невротического кашля, снизить частоту, нужно придерживаться правил, создать в семье благоприятную обстановку. Избегать конфликтов, тем более в присутствии ребенка, следить, чтобы он высыпался и правильно питался. Огородить от кофеина, который содержится и в шоколаде, обеспечить продуктами, богатыми магнием, благотворно действующим на нервную систему, общаться с ребенком, выслушивать его проблемы, обращать внимание на настроение, не игнорировать жалобы и просьбы, проводить достаточно времени на свежем воздухе, привлекать сына или дочь к активным играм, различным секциям, пусть и с незначительными, но физическими нагрузками, учиться вместе с ребенком, осваивать новые знания, знакомить с явлениями природы, учить рисованию, музыке. Он должен понимать, что существует масса способов выплеснуть свою энергию, эмоции. Любые занятия, которые искренне его заинтересуют, помогут справиться с тревогой, стрессом. Девочка рисует с мамой, если ребенок кашляет, когда нервничает, но происходит это редко и не причиняет ему неудобств, то справиться с симптомом можно без лекарств.
Когда рефлекс превращается в проблему, мешающую учиться, общаться, то врачи склоняются к лечению медицинскими препаратами. Признаки невротического кашля помогут отличить его от воспалительного или простудного заболевания. Не всегда сразу получается установить истинную причину неприятного симптома. Сделать это необходимо, чтобы помочь ребенку избавиться от приступов. Если действий родителей будет недостаточно, придется лечиться медикаментозно. Видео